что у нас не было войны. У нас нет ни победителей, ни побежденных. Не Мы все жители досы. своей независимой страны под названием не Украина. Мы все она это государство залежна. строим и государство обслуживать обязано всех людей. А вот вопросы человека-ненавистической философии, Ты идеологии верховенства одного языка над другим, верховенства одной нации над другой нацией. Это фашистская идеология. Мова, это не Ее не будет в нашей стране. А вы серьезно об Тульної нації володіти серйозно, що мовою? Україна не являється державою? государством. Но яке це може бути? Яка це може бути незалежна держава, коли на чолі держави стоїть абсолютно залежний чоловік, залежний в принципі, в першу чергу, від своєї внутрішньої порожнечі? Людина, яка не демонструє ні жодного інтелекту, це ні жодного не сказати, державницького да? управлінського механізму пака да. що не стоїть міський яка міський. Жоди, бути проблема, яка ж це може бути незалежна держава, коли уряд не здатен вирішити елементарних питань у цій державі, це є незалежність. Коли уряд бігає до Росії <рес> на, на поклони всілякі, це є незалежність. Коли уряд і разом з Верховною Радою впроваджують на теренах України мову окупації як регіональну, це є. Что, нормально, Це нормально. Є від как, это зависимость оккупации. Это на по Украины. огромному количеству вопросов никак не может э, сдать свои позиции на государственного строительства, госпожа Фарион является местечковым политиком. И это понятно. Потому что за два с половиной года президент Украины Виктор Янукович впервые среди всех Провалил президентов скорше, проявил навеку, патриотизм и украинскую государственность. Знаю, он никому не сдал интересов Украины. Как бы не давила Россия, как бы не давила Европа, однако он интересы Украины блюдет. За два с половиной года в два с половиной раза увеличили минимальные заработные и пенсии. Мы в этом году преодолели вам колоссальный вам барьер платежей, которые были преданы нашими Боже. ющенковскими Ты и тимошенковскими друзьями. Не Мы запустили проект социалистского президента да стоимостью более 30 себя, миллиардов гривен. И при этом, при этом мы полтора года дома. не взяли ни одного кредита, а украинцев. вы провалили.